Полк зашел в трубу в ожидании сигнала и команды на штурм. Очень, очень хорошая задумка, и вы ну, понимаете, что мы возьмем разполк противника. Вы получите колоссальный от этого эффект. Это поддержка наших ребят, которые вынуждены проходить лечение. С одной стороны, лучше бы НСВУ остался бы, чтобы этого не видеть, даже если бы не убили. Лучше вот это вот, я и не начал, я вернулся вот сюда. Друзі, мене звати Олена Курбанова. і Я надзвичайно рада вас вітаю в ефірі ютуб каналу Курбанова Лайф. А це свіжий випуск російської антипропаганди. Тут ми розкажемо скільки разів де вони збрехали, як насправді виглядає правда. Але перш ніж розпочати, не забувайте нам лишати свій лайк, обов'язково підписуйтесь на ютуб канал Курбанова Лайф. Ну і звісно, не забувайте про нашу соціальну відповідальність. Це підтримка кращих із кращих, тобто Збройних сил України. Продовжується наш збір для 47-ї бригади, яка нині знаходиться. Курській області я і поясню, чому підкреслюю. І ми збираємо 350 тисяч на автівку. Нам лишилось зовсім трошки, аби цей збір був завершений. Тож долучайтеся до нього, дивіться нас і слухайте і обов'язково допомагайте нашій армії. Направду, в Курській області ситуація украй важка. Там справді ворог де нас тисне, і навіть з'явилася інформація, як ви знаєте, що ворог зайшов у суджу, але Збройні Сили України з території Російської Федерації не вийшли, а продовжують. Тримати оборону. Ну і нещодавно відбулася досить дивна спецоперація із застосуванням газової труби. Як ви знаєте, росіяни ніколи за ціною не постоять. І скільки б не довелося вбити своїх для того, аби дійти до нас, вони цю суму вкинуть в топку. І от цього разу в буквальному сенсі вони СВОшники в цю топку і кинули. Сладков у Скабієвої, звісно, розповідає про геніальну спецоперацію, яка планувалась багато місяців. Як все продумалось, як буде виглядати захід через цю трубу? Ну а по факту, чомусь Сладков і Скабієва теж не показують кадри, як ці свошники задихалися в ці. газовой трубе. Тобто, есть не то, чтобы героизм, это скорее претенденты на премию Дарвина. найбезглуздішої смерти из всех. Операция называется «Поток-3». <laughs> uh, ну, деталь. Я вам хочу сказать, что операция готовилась около трех месяцев. Это неуемные ветераны. Хотя в ней принимали участие огромное количество наших боевых частей и подразделений, штурмовики. Вы можете себе представить? Полк зашел в трубу в ожидании сигнала и команды на штурм они дождались, вышли. И э, самое сложное, конечно, было удержать тот плацдарм, который они захватили. Это героизм, который должен быть изучен и э, уже рассмотрен в, в, так сказать, военной истории. Я вам хочу сказать, э, очень тяжело выполнять э, задачу по продвижению и атаке из-под земли. Но все, весь успех... Был определен просчетами: эти неуемные ветераны, командир, морпех-позывной те, те люди, которые э, шли под землей, обозначали э, сверялись, э, просверливая так сказать, верх трубы, потолок этой трубы просверлили, выводя определенные маячки, по которым сверялось движение, где находится, что находится. Это не лихость и не авантюризм. Это реальный расчет. Третья операция, которая проводит, подготовку которой проводят ветераны, это было в Авдеевке, это было в Торецке, если кто не знает. А, определенные моменты этих а, операций еще под грифом «Секретно». И вот мы буквально ну, сегодня получили возможность а, раскрыть некоторые детали. Евна, есть у нас несколько живых свидетелей этой спецоперации, которые саме і повзли не просто этой трубой, а еще и трупами своих Побратимів, до речі, як відомо, у росіян немає такої етики, коли вони мають рятувати своїх військових, надавати їм медичну допомогу. Здох Максим, ну і чорт з ним. Зараз вони, звісно, розповідають про героїзм. Але найголовніше питання чого ви саме досягли? Чи пішли Збройні Сили України з території і суджі Курської області? Ні. Чи вдалося вам якимось чином вибити ворога геть з цих територій? Абсолютно ні. Тобто ви втратили своїх, вас виставили. По смеховоську на весь свет и вы не досягли жодної силой 195 рост mm -hmm. Просто говорит, пластик хороший. Приходилось это полусогнутым, а где-то и пустить даже. Потому что труба ограниченного диаметра была. Там все герои. Я вам скажу, кто заходил куда вылазил, знал, куда шел, то есть там все герои. Очень было интересно, очень. Очень хорошая задумка, и ну понимали, что мы возьмем раздолх противника. И я со завтра туда пошел. Там, там воздуха было мало, конечно, считайте. Не не, ну, не не свежий воздух, так все хорошо в принципе, все нормально, жить можно. Получается этот копать всякую вот это было. Mm -hmm. Вот я еще лицо отмыл, так ты весь был тяжелый. Даже волос видеть. Я, ну, как, все смотрят как будто герои, я не знаю. Но обычное дело делаем, которое мы должны делать, по сути. Я сделал то, что я должен был делать. Но большей больше части нужно было э, появиться там, где они очень этого не ожидали. Не появиться в таком количестве и насесть на них, сделать так, чтобы они просто у них появился страх и... Ну, не только страх. И они побежали как было запланировано. Я бы не хотел больше попадать в трубу, конечно, <laughs> если честно, потому что, ну, знаете, не так себе приключение. Ну, смотрите, конечно, я думаю, что у в наших, в наших дедов была Курская дуга, а у нас теперь будет Курская труба. <laughs> будет тоже как деды, потом в дальнейшем будут о нас говорить. І я сподіваюся, що всі ці кадри вони спізно летіли і американські медіа хай знають з ким Трамп збирається вести перемовини чи домовлятися. Наскільки я знаю, нині увесь американський Голівуд в шоці каже: ні, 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 зачекайте. Ми власне не очікували, що ось цими з агресорами коли-небудь у Сполучених Штатах Америки будуть дружні стосунки. Хоча з іншого боку, а хто знає, може Дональд Трамп насправді переслідує набагато цікавіші цілі і завдання аніж підписання якихось контрактів, видобуток нафти і рідкоземельних копалок. Може він просто хоче від Росії отримати найдешевший ресурс. Ну, тобто рабів, бо протягом всієї війни ми бачимо, що для росіян життя тисячі двісті тисяч свого населення не має жодного сенсу і значення. Але тим часом стосунки між Сполученими Штатами Америки та Росією коментує головний геополітичний стратег. Політолог, буквально на пенсії, самопроголошений президент Білорусі Лукашенка, каже, що США ну прям дуже вигідно співпрацювати із Росією. Чому саме я не знаю, бо в Америці є гроші, а в Росії ні? Але таким чином Лукашенко намагається відвадити Трампа від України. Мовляв, зачекайте, в Україні є рідкоземельні метали, і в Росії є рідкоземельні метали. То на що вам українські? Йдіть по-російськи. Руководство Росії заінтересовано в хороших. добрых отношениях с Соединенными Штатами Америки. И Соединенные Штаты Америки, не только Россия, но США от этого очень много выиграют. Очень много. Ну возьмите такой небольшой пример. Вы сейчас спорите с Украиной по редкоземельным материалам, металлам и так далее. Слушайте, да в России второе место в мире занимает. Китай первое место. Там этих редкоземельных материалов в более доступной форме предостаточно. Сотрудничайте с Россией, вы получите колоссальный от этого эффект. Россия меньше будет иметь эффект, но вы получите для развития колоссальный эффект. Поэтому чего вы в окно пытаетесь залезть в Украину? Дверь открыта в России, сотрудничайте. Путин об этом сказал. Они в этом заинтересованы. Да и те сегодня территории, которые когда-то были украинскими, а сегодня присоединены к России, там в основном редкоземельные материалы, они уже в руках России в большом количестве. Поэтому надо просто договариваться и сотрудничать. И не надо Зеленского сейчас наклонять, какой бы он ни был. Надо убедить договориться и с Зеленским. Потому что за Зеленским стоит большая часть украинского общества. Поэтому надо договариваться. Хотите, приезжайте вот рядом 200 километров от э, границы до Киева, белорусской границы, ну 500 километров, полчаса на самолете проезжайте, вот здесь сядем спокойно, без шуму, без криков, договоримся. Поэтому передайте Трампу, я его жду здесь вместе с Путиным и Зеленским. Сядем и спокойно договоримся, если вы хотите договориться. А на що ж Росії потрібні гроші від Америки і Дональда Трампа? На що будуть витрачати? Для мене очевидно, це звісно ж історія підготовки до наступної війни, для того аби запустити вже на повновоїно-промисловий комплекс. Але для виду на паблік, звісно, буде розповідати Путін винайково, що гроші мають йти на соціальні потреби недорогих росіян, отак. Картинно воєнний злочинець Путін зустрічається із губернатором Архангельської області і обговорюють допомогу родинам СВОшників. Вони розповідають про те, як допомагають і діткам, і дружинам, і самим СВОшникам, і про реабілітаційні центри. В мене тільки напівреторичне питання. Хто давно і постійно слідкує за нашими випусками, той знає, що ми від себе нічого не розповідаємо. Ми завжди показуємо вам перше джерело. СВОшників, яких викидають із медзакладів і відправляють на фронт, Родини, які лишаються без допомоги, без тепла, газу, і звертаються по допомогу. То власне, може путіну так разочок глянути наші випуски, а не розповідати байки про те, як вони сильно переживають за недорогих росіян. с 22 года. Одним из важнейших направлений нашей работы стало взаимодействие и поддержка наших ребят, которые участвуют в специальной военной операции, их семей, которые остались в Архангельской области. Они чувствовали себя максимально защищенными и чувствовали наше внимание. Мы, я вам докладывал, практически с первых дней запустили центр «Вместе мы сильнее», и он до сегодняшнего дня работает. Здесь есть материалы в том, какая помощь была оказана. Это и поставка автомобилей, специализированной техники, зоны специальной военной операции и поддержка семей. По самым бытовым вопросам. Когда где-то кому-то дрова надо наколоть. Остались, когда семьи без мужских рук, надо в этот момент их поддержать. Вот здесь мы больше 10 тысяч обращений отработали, и вот у нас 99,5 из них оказались выполнены. Другое направление – это поддержка наших ребят, которые вынуждены проходить лечение. Здесь мы тоже госпитале ветеранов войн на сегодняшний день полностью переоборудуем, в том числе под наших ребят, которые возвращаются, которые пребывают в отпуск, и необходимо пройти медицинское обследование. И сейчас вместе с ЦИТО начинаем строить значит, центр по реабилитации и ортопедии. Это протезно-ортопедическое реабилитационное отделение. Будет тоже на базе нашего госпиталя ветеранов войн. Будет такой межрегиональный центр, который будет для всего северо запада Продолжаем работать уже на протяжении двух лет с нашим регионом партнером с Запорожской областью. Уже сегодня два года работы есть о чем рассказать. 30 объектов мы так или иначе отремонтировали, реставрировали или помогали могли оснастить, как, например, детскую реанимацию в городе Меритополь. Мы ее полностью оснастили хорошим оборудованием. Сегодня она имеет абсолютно современный вид и может оказывать все виды помощи. Угу. По вашему поручению, Владимир Владимирович, запустили мы значит, программу кадровой переподготовки наших ребят, которые будут возвращаться. Назвали ее… И и региональными. Региональными, и да. Назвали ее «Защитники под крылом Архангела». Очень такое символичное, мне кажется, название. Ну, во-первых, Архангел Михаил – это небесный покровитель Архангельска. Всегда так было. Ну и кроме того кого это предводитель все-таки воинского Христова. И, значит, ребятам тоже цветой, э, э, который их поддерживает на протяжении всей их профессиональной деятельности. Делаем это на базе нашего корпоративного университета правительства Архангельской области. Вместе с Ранхиксом ну, с 1 июля уже начинаем обучение первой группы Сколько? наших коллег. Сколько? Еще пока не знаем, мы сейчас вот 50 человек для себя поставили, как цель, но там да. уже будем смотреть по, по итогам да, заявочных да, на срок там, обучения. Да. Та й допомагати в Росії треба не тільки СВОшникам та їхнім родинам, подбати було б непогано і просто про звичайних людіша. Бо росіяни кожного дня в пабліку, в соціальних мережах жаліються на те, наскільки все подорожчало після початку СВО на квартири заробити, зняти майже нереально. Всі наживаються, все дуже дорого. Розповідають про те, як виглядає лінійка зарплат, де можна заробити непогані гроші. Ну а де, наприклад, як медики отримують копійки, і це все та реальність, яку побудував Путін зі своєю командою, тобто режимом, для того, аби росіяни в тилу просто не могли вижити, щоб в них був один вибір і один вихід їхати помирати на СВО, але принаймні сподіваючись на величезні виплати. Ну вот, видите, он охранник. Вот. Зарплаты, потому что у него, видите ли, он в области России, у него до 100 тысяч зарплата. Почему-то здесь у нас местных по 30 тысяч зарплата. Сестра вообще работает 19 тысяч зарплата в больнице. Тоже адский труд, и у нее, получается, превышает доход. Ей не положено на детей деньги получать. Вы а все? Давайте дальше пройдемся. Что у нас случилось с коммунальными услугами? Насчет этой войнушки, ребята, этого СВО. Раньше, чтобы вам росевки, снять жилье. Там, если кто-то выложит, сразу это жилье улетало. И цены были, ребята, до СВО. Снять жилье вам русики было, допустим, от 3 до 10 тысяч. Ну, 10 это уже все, это шикарная квартира со всеми ремонтами, со всеми условиями. А так вот, как я снимал, допустим, 3 тысячи в месяц, обычно бабушкин вариант. Сейчас что они делают? Наживаются на военных. И квартиры сейчас зайти даже в нашу группу, вам Росис и тут. Вот. В группе только посуточно. Понимаете, что исполняют? Кто это должен контролировать? И посуточно они снимают так, как ты платил, допустим, в месяц. Сумму, блин, от 3 до 10 тысяч, к примеру. Вот такие нюансы. И полно, и валом. Того жилья сейчас. Почему же вы вылаживали свое жилье, когда не было ВСВО? Никто ж не вылаживал потому что ж копейки стоило тогда жилье, недвижимость именно снять человеку, чтобы работать в этом городе и снимать. Сейчас вы тут все стали, и опять это никто не занимается. Поехали дальше, взять таксистов, тоже ж наживаются, хорошо еще по гражданским возите вы хорошо там по счетчику все, как бы, за гражданских вы одну сумму берете, с военных вы другую. Ну, конечно, что же в 14 там особо не было боевых действий, вы забыли, что это такое. Я не удивлюсь, если бы сейчас бы попасть в волонтеровку, как я был в 22-м. Там люди, которые попали, все узнали, что такое то война, обстрелы, все, у них дома разрушенные. Они бы бесплатно бы пустили бы любого солдата, бы еще бы и накормили бы. А тут вы деньги дерете, бешеные с людей. Военных, которые вас защищают, которые вас освобождают от этой нечисти украинской. И вам похрену, вам же жду только свои кишки набить и кошельки свои набить. Ну, вам будет карма рано или поздно, вот этим всем вашим вот этим нюансом, что вы творите вот это вот, вот такое. Бабушки тут вот это тут сдают, вот такое жилье посуточное. Значит, на ком вы наживаетесь? На военных. Так же самое дальше пойдем. Такая же система в магазинах уже доходит до 100 рублей. Вы чего? там все, или как? Что вы такие цены взвинтили? На чем, на, на чем вы наживаетесь? Я понимаю, что это война, но будет карма вам, рано или поздно. Вообще, блин, я не знаю, что творится вот так вот. Я вот сейчас наблюдаю вот это вот. С одной стороны, лучше бы я на остался бы, чтобы это не видеть, даже если бы меня убило бы. Лучше вот это вот. Я и не начал, что я вернулся вот сюда. І на цьому, друзі, в мене все. А ви не забувайте нас підтримувати своїм лайком. Обов'язково підписуйтесь на youtube канал Курбанова Лайф. Коментуйте почути і побачене. І, звісно ж, донатьте підтримку 47-ї бригади. Посилання на наш збір в описі до цього випуску. Бережіть себе, бережіть Україну. До зустрічі.